Здорово, пацанчики. В общем, такой вопрос. Получается, сейчас как бы заметил, такая штука есть. Получается, когда на первой передаче даешь, ну, там, грубо говоря, от тысяч до 6 до 7. Получается, когда какая-то ямка, неровность, получается, морда чуть приподнимается, и такой скрежет жесткий идет, будто что-то обо что-то трет. Как бы машину поднял, посмотрел, вроде все, ничего нигде не цепляет. Как думаете, что может быть? В общем, как бы я грешу на шрус. Ну, как бы шрус обычно, когда руль выворачиваешь в какую-то сторону, по идее, как, насколько я знаю, хрустеть начинает. Вот. В общем, ребят, отпишитесь, кто считает, что может быть, просто чтобы понимать, куда лезть и что смотреть. В общем, ребят, подписываемся на канал, ставим лайки. Чем больше людей будет подписано, тем будет больше всяких интересных штучек. Все, ребят, до скорого видео.